Встречаем! Уважаемые гости, вас не слышно! Вадим Баймурзин для